Здравствуйте, мои подписчики и гости моего канала. Здравствуй, YouTube. Сегодня я вам расскажу, как я сохраняю базилик свежим и ароматным на всю зиму. У меня базилик с мелкими листиками. Вот такие у меня маленькие листики. Я их нарезать не буду. Если у вас крупный базилик, нарежьте его полосками. Конечно, базилик у меня уже помытый чеснок, один зубчик, раздавить. И просто складываем в банку листья базилика. Утрамбовывать их не надо. Сколько поместилось, столько и поместилось. Немного соли. Пропорции базилика и соли я укажу под видео. И все это заливаем до краев оливковым маслом. Можете использовать любое растительное масло. Учтите, что оливковое масло в холодильнике замерзает. Но мне это очень нравится, мне это подходит. Встряхнем немного банку. И все готово. Так наш базилик может храниться очень долго. 5-6 месяцев в холодильнике. Спасибо всем за просмотр. До новых встреч.